ты меня не любишь, не жалеешь. Разве я немного некрасив? Несмотря в лицо, от страсти млеешь, мне на плечи руки опустив. Молода, с чувственным оскалом, я с тобой не нежен и не груб. Расскажи мне, скольких ты ласкала, сколько рук ты помнишь, сколько губ. Знаю я, они прошли как тени, не коснувшись твоего огня. Скольким ты садилась на колени, а теперь сидишь вот у меня. Пусть твои полузакрыты очи, и ты думаешь о ком-нибудь другом. Я ведь сам люблю тебя не очень, утопая в дальнем, дорогом. Этот пыл не называй судьбою. Легкодумно вспыльчивая связь, как случайно, встретился с тобою, улыбнусь, спокойно разойдясь. Да и ты пойдешь своей дорогой распылять безрадостные дни, только нецелованных не трогай, только негоревших не зови. И когда с другим по переулку ты пройдешь, болтая про любовь, может быть, я выйду на прогулку и с тобою встретимся мы вновь, опустив к другому ниже плечи и немного наклонившись вниз, ты мне скажешь тихо: «Добрый вечер». Я отвечу: «Добрый вечер, мисс». И ничто души не потревожит, и ничто ее не бросит в дрожь. Кто любил, уж тот любить не может. Кто сгорел, того не подожжет.